Очень часто вспоминаю, как мы встретились с тобой, и рассудок я теряю, и теряю я покой. От любви я умираю с хладнокровною такой, и никак не понимаю, что ты делаешь со мной. Суета, суета, в моем сердце суета, будто изгнанный из рая, снова чувствую себя. Никогда, никогда не покинет суета, если ты меня разлюбишь и не вспомнишь никогда.